Когда начинается кашель, многие не придают этому значения. Как обычно бывает, неделю покашляем, потом само пройдет. Но кашель не всегда проходит сам. Особенно если уже развился бронхит. Порядка 20% взрослых людей страдают хроническим бронхитом. А это что означает? Это люди, расположенные в дальнейшем к развитию хронической обструктивной болезни легких, дыхательной недостаточности, пневмонии в том числе. Сегодня к нам в студию обратилась Галина, которая борется с бронхитом. Давайте узнаем ее историю. Здравствуйте, доктор. Меня зовут Галина, 60 лет, Москва. Всю жизнь педагог. Голос, горло – мои основные рабочие инструменты. После 50 участились заболевания дыхательной системы. Это сильный кашель с повышенным отделением мокроты, утомляемость, усталость, потеря голоса. Диагноз – хронический бронхит, ларингит, фарингит. Пробовала разные способы лечения. Медикаментозные, дыхательная гимнастика Стрельниковой. Помогает, но не всегда. Доктор, подскажите, пожалуйста, есть ли эффективные народные средства, которые помогли бы справиться с бронхитом? Спасибо, доктор. Ну, все-таки начнем с традиционных мер лечения бронхита и обсудим это вместе с Галиной, которая у нас уже в студии. Так, доброе утро. Доброе утро. Вам давно диагностировали бронхит? Да, лет 6 назад. Хронический бронхит уже. Хронический. Сразу хронический? Потому что ранее были просто бронхиты, а потом уже лет 6 назад поставили как хронический. Но вы это связываете с профессиональной деятельностью, Ну да? и частые простудные заболевания тоже, естественно. Одно с другим, я думаю, одно другое накладывается. Ну, понятно. Но вы что-то как-то иммунитет укрепляли свой? Конечно, я постоянно занималась этим делом. Упражнения разные делала, дыхательные. Это постоянно. У нас даже дыхательные гимнастки нас назвали группой, которую мы по вечерам выходили на улицу и занимались этой дыхательной гимнастикой. Ну, вообще, бронхит, можно ли с ним справиться? Давайте это обсудим вместе с нашим экспертом. Александр Сергеевич Пурясев, врач-оториноларинголог, доктор медицинских наук. Доброе утро, выходите к нам. Доброе утро. Здравствуйте. Доброе утро. Что происходит при бронхите? Воспаление бронхов? Всегда. Бронхит обусловлен воспалением слизистой бронхов, причем на фоне воспаления слизистая оболочка за счет отека, она уплотняется, утолщается, разбухает, и просветы сужаются. Но это на ранних стадиях болезни. А чуть позже, через 3-5 дней, когда уже формируется эксудативная стадия воспаления, образуется мокрота. Вот когда наши дыхательные пути поражаются вирусами, бактериями или взаимодействуют с аллергенами, начинается процесс воспаления, и эту слизь, да, ее становится больше, начинается гиперпродукция слизи. Причем это уже не нормальная слизь, которая Да. нормами вырабатывается пол-литра в сутки. Это уже патологическая слизь и даже гнойная слизь, где присутствуют микробы, разрушенные бактерии, разрушенные иммунные клетки, ферменты. И вот эти ферменты в мокроте, они разрушают слизистую оболочку. Вот эти реснички, которые двигают нормальную слизь, они гибнут. Здесь вот, мне кажется, одна из проблем, что человек часто сам не может понять, а бронхит ли у него. Давайте поговорим о том, какие признаки нам могут говорить о том, что это уже бронхит. Запомните, кашель – это всегда акт, направлен на очистку бронхов. Кашель всегда идет из бронхов. У нас в горле нет кашлевых рецепторов. Отделяемое, которое стекает по задней стенке глотки, больной проглатывает. Оно в бронхи не попадает, надгортанник. Он как клапан все перекрывает, не пускает. Поэтому если человек закашлял, значит проблема в бронхах. Кашель может быть сухой, кашель может быть влажный, кашель может быть редкий. Но если человек кашляет постоянно в течение всего дня, значит есть как минимум Так, бронхит. подкашливает, имеется в виду. И если мокроту человек может откашлять, то отек и воспаление Никуда не девается. никуда не девается. Он не откашляет, просветы сужены, и вот как раз появляются хрипы. Хрипы – это воздух, который протискивается через узкие бронхи. Это Так уже эти- слышит сам больной. Иногда не слышит дистанционные хрипы, иногда слышит сам больной. Мокрота, вот какая она? Здоровая мокрота, она белесая, серая. А когда мокрота уже желтая, зеленая, это гной. Простите, это вот как раз тот случай, когда там ферменты, токсины, и они уничтожают слизистую бронхов, нужно ее выгонять.
конечно, недомогание. Опять же, организму не хватает кислорода. Через суженные бронхи воздух достаточно не проходит, в большом количестве кислорода не насыщает кровь, поэтому появляется слабость, появляется одышка. Да. Ну и, собственно, плохая переносимость нагрузки. Из-за недостатка кислорода. Это первое. И плюс интоксикация, потому что бронхит, если мы не берем аллергический бронхит, хотя при нем тоже может быть инфекция, это идет всегда инфекционная нагрузка, токсины, интоксикация, все это ослабляет общее состояние, возникает астенизация. Бронхит не аллергический, не хронический. Хронический бронхит. Это значит, бронхи травмированы. Это значит, когда-то вы перенесли бронхит, который закончился неполным выздоровлением, затянулся Да. больше 2-3 недель, повторился обязательно через полгода, год, и все это было в течение 2-3 лет подряд, и оно слоями наслоилось, и образовался хронический бронхит. Давайте обсудим, какие факторы могут увеличить риски и, соответственно, спровоцировать очередное обострение. Курение. Да, табачный дым как раз замедляет движение ресничек. Он есть у всех Так, курильщиков. ну, инфекции, вот, кстати говоря, я думаю, что не только голосовая нагрузка, да, то есть каждый педагог, работая в школе, сталкивается каждый день с большим количеством детей, каждый из которых потенциально может болеть. Аллергии, да, аллергические бронхиты. То есть аллерген тоже может вызывать вот эту гиперпродукцию слизи, воспаление. Да, и при этом аллергический процесс снижает иммунитет, а дышим мы воздухом нестерильным, и микробы, которые находятся в атмосфере, в обществе, в школе и так далее, на фоне снижения иммунитета при аллергии, они развивают уже бактериальный вторичный процесс. Экологические нарушения. Что здесь имеется в виду? Пыль? Газопылевые факторы, химические взвеси в атмосфере, А вот то, чем дорогу сейчас будут поливать. реагенты, Реагенты. безусловно. Ну и, собственно, переохлаждение, да, то есть почему бронхиты чаще обостряются вот в зимнее время. Да, воздух мало того, что холодный, он еще и сухой. Кстати, вот этот фактор бы хорошо поставить на первое место, потому что с него все и начинается, с переохлаждения, когда и местное переохлаждение, и общее переохлаждение, когда нарушается кровоток, лимфоток, снижается иммунная система, и все вот эти вирус-бактериальные нагрузки на нас летят, и мы заболеваем. Так вот, заболел человек. Чем лечиться? Давайте Но поговорим. многие лечат народными методами. Помогают ли они? Как это говорят? Баня парит, здоровье правит. Только если человек здоровый. Ага. С бронхитом в баню ходить нельзя. То есть для профилактики хорошее средство. Да, но здесь одно важное обстоятельство. Если температура в парной выше 70-80 градусов, то реснички угнетаются и гибнут. Увлажнители. В зимнее время обязательно. Есть у потому вас? что Конечно, есть. отопительный Увлажнителем сезон, пользуюсь. радиаторы, все это высушивает воздух. Увлажнители еще вот что с ними здорово, да, вот включаешь, я заметил же, когда зима и вот когда уже такие морозы, влажность падает, и в солнечный день видно вот как пыль в воздухе такая мелькает. Включаешь увлажнитель, да, буквально через несколько часов этой пыли нет. Идем дальше. Тут у нас вот соляная лампа. У меня такая есть, кстати, дома. Отличное средство. Поставить ее на тумбочку у кровати. И если внутри будет лампочка накаливания, Да. которая нагревает эту соль, Так. соль начинает испарять, ионы соли испаряются Так. и попадают в органы дыхания. А мельчайшие частички соли, молекулы соли, они обладают лечебным действием. Горячее молоко, я так понимаю, да? Не помешает. С медом. Молоко, оно термоемкое, оно держит очень хорошо тепло и отдает тепло. То есть, когда вы пьете теплое молоко, оно проходит по пищеводу, оно разогревает трахею, бронхи, улучшая кровоток, лимфоток. Вот за счет своей термоемкости молоко лучше, чем теплая вода. Я, кстати, вот когда узнавал, но это было, правда, давно, это я последний раз там, у меня был бронхит, там, мне было лет 20, наверное. Эвкалипт. Дышать эвкалиптом очень помогает. Нет? Вот ингаляции всевозможные, народные. Возможно, да, эвкалипт, он, во-первых, как антисептик, как противовоспалительное средство, плюс увлажнение, разжижать мокроту. Но я бы добавил совет еще делать отвар из таких трав, как мать и мачеха, подорожник. Грудной сбор. Номер 2. Мать и мачеха, она открывает бронхи. Мать и мачеха, она разжижает мокроту и создает скольжение. Остается только покашлять. Подорожник обладает антибактериальной активностью. То есть это природный антибиотик. Поэтому получается, что мы бронхи почистили и еще и с инфекцией поборолись. А солодка обладает мощным противовоспалительным действием. Да.
Поэтому вот эти 3 компонента добавим к ингаляциям эвкалипта. Это будет хорошее лечебное домашнее средство. У вас есть еще вопросы к доктору? Ну, в общем-то, все понятно, но еще по поводу чеснока. Я его активно тоже использую при проблемах простудных. В чесноке сера, Да. а сера – это мощный антисептик. Так что Но все я правильно. думаю, что вы все успели, дорогие наши зрители, все записать. С хроническим бронхитом надо завязывать. Спасибо большое. Спасибо большое. Сегодня мы говорили о бронхите. Почему он возникает, как его распознать и, главное, как вылечить.